Доброе утро, страна! Вот и паровозик уже запустили. Ритм курортного сезона набирает свои обороты и входит в обычный режим работы. Сегодня 2 июля 2020 года. Мы с вами в курортном поселке Ульянка и движемся в сторону моря. Сейчас утро, достаточно раннее, отдыхающих еще немного. Но посмотрим, может они уже все на пляже? И вот мы у моря. Недооценила я отдыхающих. На отдых, как на работу, никто не опоздал. В общем, на пляже уже довольно-таки многолюдно. Море сегодня спокойное, сияет солнце и показывает язык синоптикам, которые уже несколько дней прогнозировали нам проливные дожди. Мне в комментариях задавали вопрос насчет детских развлечений. Отвечаю. Пока я только заметила пару батутов или кенгурятников, не знаю, как точно их называют. В сторонке лежали здоровенные надувные устройства, как я предполагаю, будут устанавливать для ребятишек. На набережной прокат машинок и самокатов. Аквапарк пока закрыт. Можно посетить крокодиловую ферму, покататься на катамаранах или бананах, но это уже для ребятишек постарше. Итак, температура воздуха сегодня плюс 30, воды плюс 25 градусов. И это только утро. Можно с большой долей вероятности сказать, день будет жарким, а купание в море принесет только радость. Но хочу предостеречь всех любителей пляжного отдыха. Не оставайтесь долго на солнце. Есть опасность получить ожоги и испортить себе отпуск. Далее приглашаю вас пройтись со мной по набережной, посмотреть, что там интересного нам приготовили.
На этом я сегодняшний обзор заканчиваю. Хочу тоже окунуться в море. Если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до новых встреч!